Этим летом аварийный мост в яму ремонтировать, видимо, не будут. Областной суд разрешил мэрии отложить реконструкцию. Теперь работы нужно провести до сентября 15-го. Напомню, в марте городская прокуратура выиграла суд с МКУ благоустройства, и он обязал отремонтировать мост в яму. Но в законную силу решение так и не вступило. Благоустройство подало апелляцию с просьбой продлить сроки реконструкции, так как в городской казне на это нет денег. Ремонт путепровода может стоить 65-70 миллионов рублей. Сейчас движение по мосту ограничено для машин весом более 4,5 тонн. Речи о полном закрытии уже не идет, хотя безопасность моста еще в апреле вызывала серьезные сомнения у ГАИ.